Доброго ранку, дякую, що ви прокидаєтесь з центральним каналом сьогодні. В студії програми рано вранці завітали дівчата, які бачать і створюють красу у реальному світі. Фотограф Даша Павлова та художниця-ілюстратор Світлана Рудікова. Вони разом створили творчий проект. Мічтаріум. Доброго ранку. Доброго ранку. А коли заходиш на ваш сайт, великими літерами читаєш: ми об'єднали казковий світ і світ реальності в один. Як вам це вдалося? Ну, ми почали з фотографії. мы Света рисуют по реальным фотографиям. То есть, если посмотреть на работы, мы видим реальных людей, реальный снимок, в какой-то момент сделанный, но мы дорисовываем туда сказочных персонажей, сказочные сюжеты, угу. которые еще имеют какой-то смысл. А какие эти снимки? Ну, можна і вдома сфотографуватися, вище з дому ляльки. Ну, оскільки це творчий тандем, <розум> то я сімейний дитячий фотограф. Тому проект зроблена на базі вот сімейних дитячих фотографій, які да, мої мої архіви, які та свіжі зйомки, то есть это сім'ї, діти. Смотри, який сюжет. А, можемо показати якийсь приклад, щоб було зрозуміліше, про <'я> <розум> що <'я> ми говоримо. Вот Вот, вот картина на самом деле... А тут была просто светлые на трех людей? Здесь на самом деле было дерево большое, uh -huh, uh -huh. и к этому дереву очень романтично, красиво шла семья. Uh -huh. Я очень долго думала, что бы можно было изобразить вместо этого дерева, и вот как-то придумался такой дракон. Но плюс ко всему, мы еще, кроме того, что рисуем, мы еще сказки. Потом вдвоем сочиняем. В каждой картине есть сказка. Uh -huh. И вот про этого дракона в частности тоже есть сказка, довольно-таки философская. Вот и есть еще одна картина. Добавите. Вот такая. Некоторые люди, когда они смотрят на картину, они не могут понять, это все-таки фотография или это все нарисовано или Это сложно зразуметь, даже когда ты знаешь, что это фото. Да, да. Ну, вот у нас еще есть это одна из наших первых работ. Это девушка беременная. Она снималась осенью. А че давно вы начали работать? Сам проект мы создали давно задумали года два назад или полтора, ага, ага. Да. то есть идея возникла давно, но она должна была как-то настояться. И долго долго думали, обдумывали. Я там очень долго себе там что-то придумывала в своей голове. И потом все-таки решили как-то изобразить. Не совсем сначала получалось, то есть это был путь проб и ошибок. Вот. Но сейчас вот оно вылилось такое что-то очень интересное, и э, эти картины, эти сказки, они продолжают, э, как бы сам проект продолжается, то есть в итоге мы планируем сделать выставку большую uh -huh. с этими картинами. Много уже в разработке находится, я рисую активно эскизы, уже есть новые картины. И издать книгу хотим, издать книгу uh -huh. детских сказок. Ведем переговоры с издательствами, одно уже даже согласилось. Uh -huh. um, uh -huh. вот. А чьи аналоги взагалі, в в свете такой идеи? Че вы первые? Ну, на самом-то деле идея используется. То есть ну, художники часто берут, допустим, копии картин, каких-то делают. Uh -huh. Иногда это даже не путем делается. То есть продаются клиентам или заказчикам картины, которые на самом деле являются фотографией, по которой uh -huh. сверху рисуют маслом. Иногда полностью, даже иногда бывает, что полностью зарисовывается картина. Я видела. Да. Да, и обманывают таким образом людей. Люди платят большие деньги, а в итоге получается такая вот ерунда. Но э Сказочных персонажей, то есть, такие какие-то вот, смысловые, как это такие сказочные, ну, это мы героем. Mm -hmm. Вот да, почему помню. мы так долго над этим проектом думали. Мы хотели, чтобы это было как-то уникально, интересно, чтобы этого ну, нигде не повторялось, чтобы никого не повторять. И действительно, когда мы уже начали, анонсировали этот проект, многие люди нам писали, говорили: мы такого нигде не видели. Mm -hmm. Ни в Украине, ни в Европе, нигде. То есть оказалось, что мы все-таки. В точку. Ну, мы не знали, что мы так сделали. <laughs> <Да>. <laughs> это был просто, ну вот. Вот именно наша в таком задумка. формате, да, да. Сказочность, сказки, это мир детства угу. показанный сквозь вот такую реальную фотографию. А чьи богатые часу на то, чтобы сделать вот полноценную картину? Ну, сначала это идет фотография. Фотография. То есть, да, нужно сделать фотосессию. Угу. А трансформация с фотографии угу. до картины уже? Самое сложное это эскиз. Я когда рисую ну, конкретная картина, она имеет непосредственных людей, которые на ней изображены. Mm -hmm. и я стараюсь всегда держать контакт с этим человеком, особенно если этот человек вот хочет, чтобы это его было в будущем картина. Мы с ним очень много общаемся, я узнаю какие-то детали, хобби, характер. Даша мне в этом очень активно помогает. Ну, чем лучше mm -hmm. ты знаешь человека, тем и тебе проще и, ну показать его мир максимально да. точно и не ошибиться вот в этом сказочном герое, в этой идее, сказки. сказке. И потом рисую эскиз, то есть придумывать иногда даже несколько эскизов пытаюсь приблизительно как-то продумать чтобы человеку было комфортно видеть у себя дома его внутренний мир какой-то мир его детства uh -huh. вот и пожалуй Эскизы это наиболее это, да, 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 сложный этап создания эскиза после этого я общаюсь показываю эскиз если человек хочет иногда есть, такие, хотят сюрприз, да, да. есть люди которые хотят исключительно сюрпризом работать мы обсуждаем этот эскиз и после этого техническая часть наносится, он на... распечатывается фотография на холсте uh -huh. и потом масляными красками я уже рисую по этому эскизу до... героев. Добавляю. А вы создавали Мечтариум, какая главная цель, вот вы держали в голове, и в сердце? Вы знаете… Показать, наверное, части свой мир, ну, да? Да, потому что, ну, на самом деле, взрослые люди, они теряют вот эту вот часть детства, да, которая у них присутствует. А у нас у обоих есть да. дети. Угу. И вот каким-то странным образом вот остался ветер в голове. И, ну, может быть, благодаря этому у Даши получается, ее фотографии. Они такие очень детские, очень легкие, яркие. Может быть, поэтому я стала детским иллюстратором. Я детские книжки иллюстрирую. Видимо, вот какое-то детство осталось. И хочется этим ну, поделиться. Хочется выразить да. это. Потому да? что Девчон. мы живем в таком грустном мире. И хочется его сделать все-таки ярче и показать людям, сказать им. люди... Вспомните, вспомните, как еще 10, как, 20, да, 30 как лет назад мечтать. вы же точно так же могли да. мечтать, бегать и видеть этот мир абсолютно другим. А где берете? Вот мы еще не показали эту светлину, говорили про дорослых детей, mm -hmm. а тут еще есть совсем маленькая, правда? Да, тут, э, это тоже одна из наших первых а работ. А это, кстати, да? Да? по-моему... Yeah. Э... Нет, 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 это не связано. Людям, но это вот, э, на самом деле, одна тоже из наших mm -hmm. первых работ. Мы долго думали, э, эта девочка, на самом деле, очень маленькая, Видите, трава выше, чем она, mm -hmm. на самом деле. Mm -hmm. И нас как-то это, мне кажется, отчасти вдохновило, да, что mm -hmm. она такая маленькая, смеется. И почему она вот там на этой траве сидит, смеется? И сказка у нас тоже связана с тем, что барашки ее развлекает ага. и что от ее звонкого смеха все вокруг тоже развивается и растет э, ну по-моему самое большое вдохновение это в самих людях в самих детках э, ну в этих улыбках и в том что у нас в голове оно там там так много у нас всего знаете главное да. найти куда это выразить а люди нас вдохновляют, особенно дети. Ну, почему у нас дома вдохновение? бегает вдохновение. У меня у одна, у меня трое. У нас нет выбора, О -о -о. да, да. Да. а какие а, казки? Вы сказали, что до каждой картины вы пишете казку, целую да, историю. У нас да. даже есть небольшой прототип нашей будущей книжки, я надеюсь. Он вот пока что так выглядит, потом мы подумаем, как еще будем общаться с дизайнерами. Мы пишем сказку, причем делаем это вдвоем. Uh -huh. Иногда я начинаю сказку, Даша продолжает, иногда Даша начинает, я продолжаю. И эта сказка, она призвана раскрыть суть того, что мы дорисовываем. Да. То есть картина, она понятна, она имеет какую-то смысловую нагрузку, но чтобы люди еще больше вникли uh -huh. в сам сюжет, новый сюжет картины. Вот мы пишем uh -huh. к ним. Ну, такие самое главное в этой сказке это какой-то еще, знаете, не просто развлекательный сюжет это поучительное, потому что это будет детская книга, uh -huh. да, и дети должны что-то тоже, ну, помимо того, что взрослые должны что-то вынести, да, из этого мира фантазии, дети тоже должны, вот сказка про то, что нужно делиться, uh -huh. сказка про то, что, ну, от твоего хорошего настроения всем вокруг становится хорошо, то есть, ну, вот каждая картина, сказка повторяет сюжет картины и чему-то учит ребенка, обязательно. То есть, абсолютно кожан, как я понимаю, может статы, может маты. Казку про себе, да? Да. може мати чудову картину, як, як відбувається, що робити, якщо нас я находят, хочу. Ми якщо я в хочу, прямому доступі через інтернет, ага. нас легко знайти і там. Да, Післямовська, да. узнаємо друг друга, розуміємо, підходимо ми взагалі друг другу, не підходимо, на яких умовах ми це Угу. І частіше ви працюєте з дітьми, правда? Через <связь> Нет, ну есть семейная фотосессия обычно, <связь> да, то есть мы же берем за основу какую-то фотографию профессиональную, и есть серия фотографий. И вот эта серия фотографий попадает в руки Светы, она выслушает тоже пожелания, хочет ли семья все-таки, чтобы они все вместе были на выбранной фотографии, или может быть один ребенок, и уже выбирается фотография. То есть это может быть один ребенок, может быть ребенок <связь> с папой, с мамой, <связь> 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 может быть, ну, то есть смотря, что хочет и семья, и что хорошо, ну, куда ложится сюжет. А иногда бывает, что семья вообще не видна, Но, да. получается такой классный эскиз, вот я сейчас как раз над таким работаю, когда людей не видно, то есть фактически Они непонятно, что это за семья, а картина будет очень классная, и мы решили оставить ее. Да. Uh, я благодарю вам за разговор, что бы вы могли порадовать нашим глядачам на день, который только начинается, что-то сказковое от вас хочется? Uh, наверное, фантазии, больше фантазии в нашей жизни, она не, она сложная, она нелегкая но нужно вспоминать э, почаще тем, теми, какими мы были когда-то, и исполнять свои мечты. А я бы хотела посоветовать, ну вот легче относиться к жизни, особенно утром, вспоминать про то, что ну, хоть немножечко что-то хорошее есть сегодня, и этим жить целый день. Дякую вам за эту разговор. Нагадую, что у нас в гостях была фотограф Даша Павлова и художница-иллюстратор Светлана Рудикова. Не промыкайте центральный канал, попереду багато каскового. E